श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासादि गौर भक्त वृंद बोलो हरे बोलो हरे कृष्ण हरे unlimited obeisance to my spiritual master Nitalila Prabhishnu Vishnu Pada Stotar Satasri Krishna Bhakti Sarva Siddhanti Goswami Maharaj Seven to offering my Sikha Gurudev Nitalila Prabhishnu Bhakti Vedan Narayan Goswami Maharaj Alvaisna, Vaisnavi and Keshas. Прежде всего предлагаю свои поклоны моему духовному учителю. Hare Krishna. Hare Krishna. Hare Krishna. Hare Krishna. Hare Krishna. Hare Krishna. Krishna Krishna. Hare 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 Krishna, Hare Krishna. I cannot speak loudly because of my headache starting. Okay. So stand up, okay. Everybody listen. No, I cannot speak loudly, Maharaji. Oh, so you have to stand up, everybody listen. Literally telling, everybody listening. Oh. Hare, Hare Ram, Hare Ram, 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 Hare Ram. Прежде всего, я предлагаю поклоны моему духовному учителю Нитилилу Прабхишну Вишнупаду Шатурхаджи Шриман Бхакти Шаруп Сиддханти Госвами Махараджу, а также моему шикшу духовному учителю Нитилилу Прабхишну Вишнупаду Шатурхаджи Шриман Шрили Бхактивиданта Нарайана Госвами Махараджу всем вайшнавам, вайшнаве и гостям. Хорошо. Yesterday you heard Krishna, he appeared near Mathura. And he also same time he took bath in Gokul. Yeah? Same time. Well, who is the reading Bhagavata direct without commentary of a Vaishnavas, any Rasik Vaishnav? They are no, oh, Krishna is the only appeared in Mathura, only took birth in Mathura. But who is the, our Goswamis, you know, guidance about Goswamis is somebody read, they are looking, no, Krishna only appeared Mathura, he took birth in Vrindavan, Gokul. Итак, вчера я рассказывала о рождении Кришны. И в Бхагаватам указывается, что Кришна одновременно родился в двух местах. Но указывается об этом скрытым образом. Если человек читает Бхагаватам сам, он не заметит этого. Только если он слушает Бхагаватам от Вайшнава или читает комментарии в основном объяснения Вайшнава, только тогда он увидит, где в Бхагаватам указывается, что Кришна родился одновременно в двух местах. So, there Bhagavad, there are so many evidence there. Krishna, he took bath in Gokul. This, you know, this is the Gokul. So, this Braj Gopi is telling this Gopi Gita. First slok telling, Jayati te dikam janmana braja shrayata indira saswata trahi. Gopi is there telling this thing. Sukhdeva Goswami, when he glorified to Krishna's birth, Lila, first slok are telling, you know, first slok are telling, Nandastu Atmada Jatalad Mahamana. He is telling, Nandastu Atmada, Nanda Baba, son he the appear. Yeah. And Gargacharya, when doing Namukarna Sanskar, that time he also telling, oh, this Krishna, you know, Kochi Jata Tambat Maja. Oh, Nanda Baba, this is your eternal son. But sometime he also took birth.
son of Vasudeva Maharaj. So, so there's Bhagavad, there are so many places. Krishna hit Gokul, but Gokul, there are so many evidence there. Итак, в Бхагаватам во многих местах указано. Махарадж говорит, даже если в начале кажется, ну это просто какие-то детали неинтересные, старайтесь просто внимательно слушать, потом вы поймете значение этого и у вас появится вкус слушать Бхагаватам. Вы это оцените потом. Итак. В Бхагаватам во многих местах указано, помимо того, что Кришна родился в Мадхуре, тот факт, что Кришну там называют сыном Нанды Бабы. Это и когда когда Гаргачарья пришел к Нанды Бабе, он говорил, что твой сын уже приходил много раз. Потом там говорится о том, когда появляется появляется Йогамая Дурга в тюрьме у Камсы, то про нее тоже Шукадев Госвами говорит «младшая сестра Кришны» и в других местах. Yeah. Хорошо. So they are Krishna, he took birth. Yesterday you heard when he appeared with eight sons. Yesterday you heard, you know, why Krishna became eight sons, about your yesterday you heard, you know. So Viswanatha Gaudhara Rupa Goswami, they are telling, this bhakti have eight stages, you know, Shraddha, Sadhu Sangha, Bhajana Kriya, Anartha Nibhruti, Ruchi, Nishta, Asakti, Bhav, Prema. This is the bhakti, there are eight stages. So Krishna, he appeared eight stages, meaning he the Prema, you know. When somebody take darshan, then prema. Without prema, somebody cannot take darshan of Lord. Only situation of prema. Bhavavastha only gave some hint, you know. Bhavavastha, he explained, only gave some hint. Like this, sometime he feeling, maybe Krishna, he touched my body. Then here they're standing. Sometime he feeling, oh, I am listening very Krishna's sweet flute, you know. Sweet sound of flute. Then tell you, oh, where come this flute? Sometime listening Krishna's uncle well, he's the very beautiful sound uncle well. Oh, sometime he feeling maybe come Krishna had paid to nectar me, you know, paid to nectar. Then he's licking this open leaf. Maybe some nectar somebody paid, you know. This is the in the situation of bhava, you know, not a darshan. Only see there is some hint. But when prema, then Krishna directly. Итак. Вчера я вам рассказывала о том, что Кришна появился восьмым ребенком, и то, какое значение за этим сокрыто. О том, что до того, как према, любовь к Господу появляется в нашем сердце, которое обладает совершенно не такой природой, не природой этого материального мира, до этого нужно восемь стадий. Зарождение веры, шрадха, общение со святым, саду, санга. Потом идет баджана крия, первые шаги в служении. Потом идет анартха неврити, когда человек очищается сердце. Потом у него вера становится непоколебимой, ништа. Потом у него появляется вкус к баджану асакти. Потом вкус к самому Кришне, привязанность спонтанная асакти. И потом он достигает на седьмом уровне, он достигает бхавы. Вишвана Чакраварти Такур описывает, что происходит с человеком, когда он достигает бхавы. Он описывает о том, что это настолько редкий уровень, это настолько, то есть настолько редкая бхакти появляется, что Кришна сам привлекается таким преданным. И тогда такой преданный начинает иногда слышать Кришну. У него открываются другие возможности. Иногда он вдруг начинает слышать, как Кришна где-то рядом ходит и слышит его ножные колокольчики. Потом это пропадает. А иногда ему кажется, что он такой преданный может услышать, как Кришна играет на флейте во Вриндаване. Кришна там все время совершает свои вечные, непроявленные игры, нематериальные. И вот человек на уровне бхавы начинает чувствовать это непроявленное, нематериальное. Это не говорится, что начинает казаться. Это на самом деле так. И
А иногда он чувствует даже нектар с уст Кришны на своих губах. И это все только уровень бхавы. А потом после этого наступает уровень премы, когда в полной мере раскрывается любовь к Господу, когда в полной мере его меняется все его тело, все его ощущения, все его чувства, и тогда он способен видеть Господа всего. Господь предстает перед ним. Yeah, sometimes, you know, sometimes sahajiya, some bhavaji sampradaya, you know, they are when coming past situation, or they are giving eternal name, and this fame, and this also this cloth, and this seva, you know, they give, try to give, but telling this is not proper thing. Without coming the, you know, Gurudev telling, without coming the situation of asakti, this, what is the rare, you know, jivas, what is the rare form, he cannot understand. Only asakti, only little bit coming, heat, you know, only heat, asakti. When bhav, you know, then coming, like this flower, this not before flower, and when the prema, completely the blossoming this flower. That time, not before somebody did this cloth, this sas, this thing. So Prabhupada, his name gave the sahajiya. Sahajiya meaning with a very easy process they have to attend, but not this is not proper situation. Многие люди в материальном мире, они имитируют подобное ради своих корыстных целей. Они могут, и может, либо они могут обманывать людей, либо они могут быть находиться сами в иллюзии о том, что они видят Господа, они слышат Господа, начинают самые различные галлюцинации. Это невозможно до появления уровня бхавы, у которого тоже есть свои симптомы. Такие Шрила Гурудев объясняет о том, что такое невозможно, пока не появятся симптомы асакти, описанные, когда спонтанная любовь, когда ты не можешь ни о чем больше думать в этом мире, ни о чем больше сосредоточиться в этом мире, кроме как о своем возлюбленном Господе. Это только еще начало всего этого. Если человек до всего этого изображает о том, что он занимается материальной жизнью, мирской жизнью, помимо этого он еще иногда и слышит Господа, и видит Господа, и все, и касается его, то Прабхупада называет это сахаджи. Они просто думают, что это так все легко и дешево можно обрести. И такие люди, они еще других людей обманывают. Они говорят, я тебе покажу легкий процесс. Ты сейчас ему последуешь, и тоже, как я, будешь и видеть Господа, и слышать Господа, и трогать Господа. Я тебе дам особую мантру, совершать особую медитацию, и будешь такой же, как я, великий преданный. Yeah. So, you are not becoming some illusion in a Brahm. So, our Rupa Goswami, he gave this stages, you know, Shraddha, Sadhu, Sangha, Bhajana, Kriya. So, Mahaprabhu also, same thing, this Sikhyashtakam also, 8 slopes, 8 stages he gave. And Rupa Goswami also Upadesa Amrita, you know, they say the Vacha Vagam, Manasa Krodha Vagam, this Atyahara Prayasascha, you know, they are telling, so the stages they are given there. And also Sri Raghunath Das Goswami got to tell Manasikya. Everybody they are giving sequence and gave stages. You cannot jump. You need to go jump. Все Вайшнавы предостерегают от таких подражаний возвышенных, преданных спутников Господа. И поэтому все они объясняют, в чем заключается этот настоящий процесс. Как, например, Рупа Госвами описывает этот процесс. Сначала Чайтанья Махапрабху. Он описывает это на 8 стихах, как тоже 8 стихов, каждый из которых описывает, что происходит на каждом уровне. Еще Рупа Госвами тоже в 8 стихах пишет, из чего состоит этот процесс. И далее Рагунат Госвами еще более подробно пишет о том, что происходит, что нужно делать, что происходит, что нужно делать, чтобы достигнуть следующую ступень. Yeah. So, Sri Vishwanath Chakur Thakur Madhurya Gautam, he explained, when it comes to situation of a bhav, that time very big, very, you know, the knowledgeful person cannot understand this, this is a bhav situation, big Vaishnava, they are also very big, you know, they are intelligent person, so they cannot understand. You know, sometimes you are telling, oh, he is the Mahabhagavat, you know. Sometimes this is the Mahabhagavat Vaishnava, this is Vaishnava, this is the not an ordinary thing. So one of the time, somebody telling, oh, this is the Mahabhagavat. Some telling Gurudev to somebody. Gurudev telling, first you are Mahabhagavat, then he is the second Mahabhagavat. Gurudev telling. Gurudev first Mahabhagavat, you, then he is the second Mahabhagavat.
Well, why? Well, only Mahabhagavat understand Mahabhagavat. Without Mahabhagavat, cannot understand Mahabhagavat. So, you know, one of the time, so this Vrindavan, somebody telling, oh, there are Mahabhagavat Vaishnava. Everybody going, that one Babaji Maharaj, Krishnadas Babaji Maharaj. Everybody telling Mahabhagavat. When Prabhupada came, when he heard, he go to there looking, oh, who is the Mahabhagavat telling Mahabhagavat? When he goes, telling, he's the Kanishta Adhigari. You know, he's the Kanishta Adhigari. He's the Kanishta, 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 not Uttam. You know, why Prabhupada Naina Mani Manjari? Only he can understand to what is the situation. Like this is the Bansidas Babaji Maharaj. Everybody don't understand to him. Everybody thinks he is a mad person. Only Prabhupada is understand. He is the Mahabhagavata Vaishnava. He sent your Param Gurudev service to him. Невозможно, читая книжки, и невозможно на основании своего материального опыта никакой обусловленной душе понять и указать о том, кто же является такой возвышенной личностью Махабхагавата. Нету для этого инструмента. И обычно люди, когда называют, исходя из своих суждений, этот такой возвышенный преданный Махабхагавата или тот такой возвышенный преданный Махабхагавата, эти слова совершенно ничего не стоят. Шрила Гурудеву, когда кто-то говорил, вот тут вот есть возвышенный преданный Махабхагавата, Гурудев говорил, ты, говорит, первый Махабхагавата, а он, говорит, второй Махабхагавата. Почему, говорит, потому что только Махабхагавата может способен видеть другого Махабхагавата. Обусловленная душа на это просто не способна. Она все время будет ошибаться, считая обычных людей за Махабхагавата, Махабхагават за обычных людей или за безумцев. Например, во Врадже, вот когда приходила на Янимани, одна из главных служанок Шримати Радарани, спутник Господа приходила сюда, то его ученики говорили, вот тут во Вриндаване такая святая личность находится, Махабхагавата, надо, все идут туда на даршины. Прабхупада пошел посмотреть, что там за великая Махабхагавата. Он пришел, посмотрел, сказал, что это просто Каништа. То есть обычные люди, это только те, которые пришли оттуда, только они могут знать и видеть о том, что кто-то пришел оттуда тоже. Отсюда этого невозможно увидеть. И наоборот, Вамшидас Бабаджи Махарадж, он пришел оттуда, но в обычном мире его считали просто за безумца. Это просто невозможно определить обычному человеку. Это значит, что человек будет на 100% всегда ошибаться, если будет указывать, кто Махабхагавата и кто не Махабхагавата. Yeah, so Vrindavan Das Thakur telling, Vaishnava Chinitanare Devara Sakati. Vrindavan Chaitanya Bhagavata telling, even demigod, they cannot understand to Vaishnava's behavior. Even demigod, they cannot understand to who is the Mahabhagavata, who is the Kanishta Adhikari, who is the Madhyama Adhikari. You know, they're not understand even demigod. So Vrindavan Das Thakur telling, oh, I am such a very foolish person, not understand some Vaishnavas, you know. Даже полубоги, которые более тонкие тела, более возвышенный интеллект, они же находятся вообще в других измерениях и способны повелевать небесными светилами и стихиями природы, даже они не способны это видеть. Что говорить об обычном смертном человеке? Вриндаван Дас Такур, тот самый, который Вьясадев, который мы сегодня слышали, он приходит в игры Чайтанья Махапрабху и становится Вриндаваном Дасом Такуром. Он сам говорит, откуда же тогда у меня будут возможности определить, кто является вайшнавом. And when Chaitanya Mahaprabhu, he came from to Gaya. Now he is completely overwhelmed with this prem, you know. All this prem symptom manifested Mahaprabhu body. You know, Sachima, she did not understand. Maybe he thinking my son have this brain, some problem, you know, with some heart. So he paid to this is the some cold water, this is the grain coconut water, gave some head massage, some oil, you know. So anybody don't understand what happened to Mahabhagavata. When Srivas Pandit he heard, and Srivas Pandit came, and when he saw, telling Sachima, you never tell this thing anybody. This is the mercy of Lord Krishna. This is the symptom of Krishna Prema. You know, I also want this kind of disease. You know, I have also this kind of disease. You never tell them. Then Mahaprabhu will listen this thing. Then Mahaprabhu will be so happy. Will like, oh, Srivas, everybody think I am mad. You know, if you also tell the same thing, then I want the suicide.
So you are understand my bhav. So even Mahaprabhu time, you know, Satyavasi did not understand. Another person understood. Well, Srivas understood. Why? He is the Narada. So he knows what is the symptom of Mahaprabhu. Когда Чайтанья Махапрабху отправился совершить последнее подношение от своего отца, отец его оставил тело, то он там встречает духовного учителя и получает мантру. И когда он повторяет эту мантру, он испытывает такое, доходит до такого состояния, что внешне кажется безумным. И он в таком состоянии возвращается домой. Мать просто в полной растерянности и в огромной волнении и заботе, что произошло с моим сыном. Он вернулся совершенно другим человеком. Она подумала, что он лишился рассудка, когда он пришел домой. Она подумала, что он, возможно, где-то перегрелся. И поэтому она стала поливать его холодной водой голову, массировать его кокосовым маслом, чтобы как-то привести его в чувство. И все вокруг считали о том, что с ним снимаем, что-то произошло странное, пока он туда ходил. И только когда пришел Шринивас, то увидев о том, какие симптомы, о том Махапрабху, что он испытывает, что он говорит тогда, он говорит: «Шачимата, что же вы делаете? Не нужно никому говорить о том, что он болен. Я сам мечтаю о такой болезни. Эта болезнь называется Кришна-према». Почему он мог это распознать? Потому что он сам Нарада. Он, как никто другой, знает эти симптомы. Yeah. So, yesterday you heard... Махапрабху сказал, что у Шривас ты меня спас. Я подумал, все считают меня безумцем. И я подумал, что если и ты сейчас меня назовешь безумцем, то я просто брошусь в Гангу. So, yesterday you heard... Krishna he the appear 8 stages, you know. 8 stages means this is the Krishna prema. So Krishna he the appear. So first Krishna he killed to. First Krishna killed to whom? Вчера я говорил, что Кришна появляется на 8-й стадии этого баджана. И потом к играм Кришны. Кого Кришна первым убивает, когда приходит? С кем, кого он освобождает? С кем расправляется? Putana. Killed whom? Putana. Okay. And Ram killed whom first? А Рама кого вначале? Рамаяна? Эту? Разве? А? Разве эту уже? Ну, получается там... Нет, Равана. Нет, не Рама. Нет, там, там до этого в лесу. Карака, да. Killed who? Она потом захотела... Сундаргопал, Прабху. Сундаргопал, да, Сундаргопал. Спрятался. Окей, спасибо. So, Ram also first killed the Taraka, and Krishna also first killed who? Putana. Yeah. So, telling this is the, you know, this Lord, he's the both, he the same pastime did, you know, same pastime this. Till this is the Putana also, he is abhidya, he is the aparad, he is the anarthas, and he is a sinful activities, you know, putana. Put meaning pavitra, na meaning no, who is the completely impure. And he also tadaka, you know, what is meaning tadaka? Well, tadayati tadaka, who is the chased to jeep, you know, always chasing, chasing meaning chasing, you know. Who is the chasing us? Well, calm, growth, love, moho, he is chasing always, you know. Yes, some calm. When our desire is not fulfilled, then we become so unhappy, angry. The growth when coming, you cannot control this growth, you know. Anger, love, you know, if you don't fulfill your desire, become you are so angry. So always it changed to us, always changed to us. So he's the both Lord he's the kill to, same thing. Both Lord he teach to us. If you want manifest in your heart, Lord Krishna, first he kill to Putana. Тарака. И Тарако. Yes. Махарадж говорит, сначала нам тоже придется разделаться с Путаной и Старакой в своем баджане. Он говорит, что такое Путана? Путана та, в которой нет чистоты. Она олицетворяет собой невежество. Она, невежество является основой греха, основой
пороков, основа оскорблений. Поэтому первое, с кем разделывается Кришна, он освобождает от невежества. Он освобождает от анарт и аппарат, от греха и от оскорбления. То же самое делает Рама. Раму первый убивает женщину-демоницу Тараку. Тарака обозначает та, которая гонит джив. Как она их гонит? Она их подгоняет вожделением, гневом, завистью, приносит им огромное беспокойство. И поэтому Рама, она тоже олицетворяет собой невежество. Поэтому Рама тоже вначале, прежде всего, нужно избавиться от невежества, которое является основой для паро, для греха и для оскорбления. Хорошо. And Krishna, he second to whom? Потом Кришна кого убивает? Путана. Second. Кто второй идет там? Second? Anybody tell me? Еще? Варианты? Асладяма. А? Асладяма. А? Это он уже когда подрос. Кинакасурнал. А? Тележку эту, как ее? Тележку, как ее там? Когда мать не кормила его, он толкнул колесо, тележка развалилась. Как зовут этого демона так? They said, oh, there is was a buffalo cod, and they're trying to remember who it was, which kind of demon. This is the Sakatasur. Sakatasur. Second, he killed to Sakatasur, and third, he killed to Trinavarta. Потом Trinavarta был. Yeah. So this is the. So they are one killed one. This is their, you know, their behind is the so many. Why one, you know, demon he the killed. They are telling this is the one anarthas jeeves hard. One anarthas jeeves hard. So sadhak's life coming so many trinabartha also. Trinabartha meaning, you know, suddenly came some, you know, trinabartha like this. Uh-huh. Nothing. Suddenly come wind in. And take so many house, destroy this, that. Hathar, this is suddenly coming. Like this, he keep teach to hear. Here, when somebody sadhak, when do sadhan, that time suddenly also some maya is coming. With the so attractive this maya, that time he cannot control this mind. You know. So, like this, our life also, when doing sadhan bhajan, sometime coming, this srinavarta also sometime coming. And mind don't disturb, you know, and throw to sky and throwing to maya. So they are telling you also be care about this Trinavarta. Every sadhaka's life can be so many Trinavarta. And Shakatasur invisible coming in our life. Yes, Maharaj. Махарадж говорит, и все это неспроста. Даже когда Кришна убивает, разделывается с каждым из последующих демонов, тем самым он показывает о том, как в жизни своего преданного он будет спасать его. Вот когда он потом с Шакатасуром расправляется, когда он потом с Тринавартой разбавляется и с последующим, наши госвами описывают, какой каждый из них олицетворяет собой грех, какую анардху. И вот, например, Тринаварта, Махараджи говорит, это когда вот Тринаварта это когда майя словно торнадо врывается в нашу жизнь. То есть иногда вроде как спокойно, а потом вдруг торнадо появилось в твоей жизни. Майя появляется во всех ее формах, начинает просто все ломаться, все разрушаться в твоей жизни. И как Кришна, он спасает от этого и все возвращает на места. Вот так с каждым демоном Кришна помогает нам, с каждым подобным этапом в жизни Кришна будет нам помогать. Я спросила до этого, Шакатасур, говорю, он тоже это олицетворяет собой невидимый. Там был невидимый демон, который вошел в тележку. Я говорю, Майя, говорю, тоже так невидимо входит в нашу жизнь иногда вначале. Он говорит, да. Only for little samay, you know, very little samay coming this maya, if that time you are fixed to your heart, you know, with very one-pointed, then Lord Himself is protective. Yeah, and very little time you are bewildered, then
пенис. И Вишванатха Чакраварти Такур, описывая все эти истории, говорит, что когда подобная ситуация, когда очередной демон врывается, когда очередная катастрофа начинается у тебя в жизни, в этот момент нужно непреклонно дальше молиться Кришне. Быть Кришне, значит служить Кришне, чтобы тебя не уносило этим потоком. Если ты продолжаешь баджан вне зависимости от как, чего бы происходило в твоей жизни, Кришна придет, и он разберется с любой проблемой. А часто бывает, когда только появляется нечто подобное в жизни у людей, то людей просто они оставляют все, унесенные ветром этих катастроф. So, necessary all sadhak, there we care about Trinavarta, you know. Sometimes grihastha life, this brahmachari sannyas, everybody life. Sometimes, you know, coming to such a situation, sometimes it's completely bewildered. What doing, not doing, not doing, you know, mind is not working, you know. What mind working? But necessary, for little time, mind is one point. And Maharaj говорит о том, что иногда будут врываться такие торнадо в нашу жизнь. И в этот даже не можешь понять, откуда это появилось, как тебя во все это закрутило, и где теперь вообще найти выходы из подобных ситуаций. Нужно просто неотступно и непреклонно продолжать свой баджан. Оно все постепенно урегулируется и успокоится. Окей, Нитай Гаур Брамананде. Hare Krishna. Now Radharani, now he wants to take bath in Radharani. А теперь мы послушаем о рождении Радхарани. Yeah, well, Radharani ki. Yeah. Yeah. You know, in this Vrindavan, when you come to Vrindavan, everybody telling, what telling everybody? Radhe, Radhe. Кто, когда приезжаете во Вриндаван, что там произносят все? Who is the one in Vrindavan? Кто из вас был во Вриндаване? Поднимите руки. Счастливчики. 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay. This time... Махарадж говорит, найдите возможности добраться до Вриндавана в этот раз. Хорошо. Осенью. Хорошо. Хорошо. Окей. So they're telling you that Srimad Bhagavat, if you're reading direct of Srimad Bhagavat, you cannot find out the name of Srimad Radharani. So, you know, so somebody doing question, you know, always, or India doing question, oh, you are telling Vrinda Radhe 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 Radhe. Vrindavan, everybody telling Radhe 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 Radhe. But Srimad Bhagavat is the topmost scripture among all scripture. Why they are not any mention Srimad Radharani's name? Why? Итак, когда приезжаешь на землю Вриндавана, там безумолку все повторяют Рады, Рады, Рады. От мала до велика, в любой профессии, при любых обстоятельствах. Рады, Рады, Рады. А в Шримад Бхагаватам, которое является самым высшим ведическим писанием, почему-то вообще не указывается ее имя. Почему? Yeah. But you know, so our all Goswami is there telling, oh, Shrimad Bhagavata is the, you know, ordinary people telling only Krishna. 10 can't be reading only Krishna, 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 Krishna. Krishna Katha, Krishna Katha. But our Goswami is telling, if guidance of devotee can reading, you cannot look at the Krishna, Krishna everywhere, looking at the everywhere, Radhe, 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 Radhe. Обычно человек, когда читает Шримад Бхагаватам, 10-ю песню, он только видит там описание Кришны, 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 Кришна Катха. Но Гауди Вайшнава, они прекрасно видят, что там идет описание Рады, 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 Рады. Yeah. So, Radharani ki. So you are telling Hare Krishna, Krishna Hare, Hare Krishna, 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 Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, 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 Hare Hare. So you are telling also Hare meaning Srimati, Radharani, Hare Krishna meaning Radhe Krishna, Radhe Krishna. Даже здесь, в этой мантре, Харе Кришна Махаманты, скрытным образом тоже идет Раде под именем Харе. Харе здесь обозначает имя Раде. Раде Кришна, Харе Кришна, Харе Кришна. So, they are telling, oh, everywhere Srimati Radharani name, you know. They are giving example, why you can direct, cannot search name of Srimati Radharani.
They are telling some region he is telling. They are telling when the Sukhdeva Goswami, he want to tell to Srimati Bhagavat Katha, ye Bhagavat Katha, then he asks to Srimati Radharani, O Radhe, how your name I can give to Srimati Bhagavat? Then Radharani, she direct, she gave order, you cannot my name mentioning any direct. If you want to give my name, you can give very hidden way, give my name. Когда остался Шукадев Госвами здесь, чтобы поведать Шримад Бхагаватам, он спросил у Радарани, как он может о ней говорить людям. Тогда Радарани запретила ему даже упоминать ее имя. И она сказала, ты можешь говорить обо мне только иносказательно. Не прямо, не упоминая мое имя, а только иносказательно обо мне. So there Radharani's name there, many were different way gave their name of Srimati Radharani. So the scripture name, what is the scripture name? Srimad Bhagavatam. Yeah. So telling what is the Srimad, you know. First he gave to name of Srimati Radharani. Srimada. Srimada. Sri meaning Srimati Radharani. Mada meaning he is the madness of Srimati Radharani. Sri Bhagavat, what is the Srimad Bhagavat? Bhagavat is the madness of Srimati Radharani. Krishna Radha. Даже в самом названии этого писания скрытым образом указывается Шримати Радхарани. Шри Мад Бхагаватам. Шри – это Радхарани. Мада – это безумство ее любви. То есть Шримад Бхагаватам – это писание, описывающее высочайшую любовь Шримати Радхарани. Yeah. So, they are telling, they give example there, Radharani's name. They give example like this. This is the, you know, give, what to give? Example like this is Mehendi, leaf of Mehendi. What to leave? Mehendi, what to leave? Hina. Hena. Hena leaf. Maybe here? Hena leaf? Yeah, Hana. Yeah. In Russian, Hana. Hana. Mm-hmm. Hana leaf. You can look outside, you look green. But they are every particular is red. But how is manifested with brine, that what? Then grind. Uh-huh. Then also look, this is the green. But when maybe here you everyone use then put? Yeah, some of them, but mostly here only. Here only. Oh. When they are put this hand, then you can look, then when it dry, then everything is red. Like this Srimad Bhagavat, everywhere name of Srimati Radharani. But you cannot look, what the grind means when you sadhana bhajan, then kasa everywhere name of Srimati Radharani. Uh-huh. Шримад Бхагаватам похоже на хну, Махарадж говорит. Хна, говорит, у него какое свойство есть? Хну мы видим только, мы в качестве листьев не можем видеть, мы обычно видим в качестве зеленого порошка. Покупали, да, видели, что такое хна? Зелененький порошочек, то есть это измельченные листья хны. Они-то, конечно, зеленые, а водичкой разбавишь, на волосы нанесешь, там в Индии на руки узорами делают, а там так такая красная краска, что потом долго не отмыть ее. То есть внешне она кажется зеленой, а по сути-то она красная. Вот то же самое и Махарадж говорит и с Бхагаватом. Оно внешне кажется про Кришну, а на самом деле, когда человек начинает заниматься баджаном, он видит, как это все описывает Радарани. Хорошо. So, I'm telling this is the Srimad Bhagavat is the, they are, you know, they are telling is the Krishna, that is the Krishna Katha 10 canto, but give example, this Krishna Katha is the, like this one river, flowing river, and Radharani, Bhakti is the, like this one whales water, completely pure, you know. Who can drink this well's water? Here is some rope part. And this is the flowing water, you know, always like this river, Olga river. You know, this river water, animal, human being, and there are any bird, everybody can drink this water. But this water is not pure, you know. So you will take a bath, cleaning this water. But the well's water is completely pure and cold water. Like this Krishna Bhakti, everybody can do. Radharani Bhakti cannot do everybody. This is a very secret Bhakti. Все делается это для чего? Например, для того, чтобы сделать этот баджан Радхарани очень-очень редким. Махарадж говорит, что Кришна Бхакти или служение Кришне, оно в принципе доступно для всех.
можешь читать, уже видишь, что как Бхагава там описывает Кришну, начинаешь совершать Кришна-бхаджан. Это Махарадж говорит, как река Волга, которая рядышком здесь течет. Большая полноводная река, оттуда все могут пить. И животные, и птицы, и люди. Единственное, что вода там будет не такая чистая. А если вода из колодца, то там-то вода уже чистая, там никто не моется, там никто ничего туда не выливает, там будет очень вкусная, чистая вода. И вот Махарадж говорит, что вот Радха Бхакти, оно сравнивается вот с такой водой, которая доступна не для всех. Если река Волга, она доступна для всех, ее использование, то колодезная вода, она доступна только для тех, у кого есть веревка, по крайней мере, и ведро. Веревка еще должна быть соответствующей длины. Вот точно так же Кришна-бхаджан, он в принципе доступен для всех, а вот Радха-бхаджан это для очень-очень немногих. Только те люди, которые приходят в линию Расика-вайшнавов, в линию Гауди-вайшнавов, только те становятся способными совершать Радха-бхаджан. And also Mahaprabhu Brahma Swande, one time he came and gave this Radharani Prem Bhakti. А также это возможно только один раз за день Брахмы. А день Брахмы – это по астрономии 14 солнц. Радхарани ки. So this Vrishabhani Maharaj have only one son, he have no daughter. But our Indian tradition, they are telling if some daughter came to our house, everybody telling, oh, Lakshmi came to our house. So they are very auspicious. А теперь начинается повествование самой истории, как это происходило. Был во Враджи царь Вришабану Махарадж. Все у него было замечательно, но он мечтал о дочери, а дочери все не было. So they're telling Lakshmi came. А когда в Индии рождается дочь, то считается, что сама богиня удачи посещает твой дом. Все так любят дочку. Yeah. Now he have only one son. His name is Sridham. Yeah. So he think only one son. Daughters every day he go to take bath in Yamuna. So when he go to Brahma Murta, one is lotus flower. This is 108. Petal. There. One very beautiful girl, you know, this body coming, effulgence coming, and she is coming, flowing this Yamuna river. And when Vrishabhani Maharaj came, this flower came to Vrishabhani Maharaj. Then Vrishabhani Maharaj go and take to Sri Radharani to there, and bring him to Kritika Sundari. Итак, у Вришабана Махараджа был один-единственный сын, которого звали Шридам. Он все хотел, ну как бы замечательно, чтобы теперь еще и дочка у него была. Каждое утро он ходил в Брахма-мухурту, то есть еще перед восходом он ходил совершать омовение в Ямуне. И однажды, в одно из утр, когда он пришел, он увидел, что к нему приближается необычайно красивый большой лотос. На этом лотосе было 108 лепестков. И когда он подплыл больше, он увидел, что среди этих лепестков этого большого лотоса маленькую красивую младенца-девочку. Он ее поднял и отнес своей жене. And Narada he saw Krishna, he took bath in Gokul. Must see Shakti also somewhere came. Now he's searching everywhere, asking for some Lalita Vishaka, but he cannot find Radharani. When he coming to Rabal, asked Vrishabhani Maharaj, have you any took bath any child? Well, yeah, well who? Bring Sitam. Well, any daughter? Now he's silent. Well, yes, I have daughter. Well, bring. Very bring in there. Oh, I am searching to Srimad Radharani, Sita Radharani. Now he want to do some prayer. He makes some excuse, bring some penny for Lya and go. Radharani take the very youth from Lalita Vishaka Champaglata. They are manifested there. And then Narada doing very nice prayer to them, Radharani. В это время во Враджи появляется Нарада, чтобы получить даршан. И Кришна только родился. Кришну он уже посмотрел. И теперь он знал, что Кришна один не придет, он придет туда с не менее красивой, с еще более своей красивой половиной. Придет со своей шакти. И он уже рыскал по домам, где тут Радхарани должна прийти. Он уже нашел Сакхи, нашел Лалита, на Вишаку, а Радхарани все не мог найти. И вот зашел в дом Вришабана Махараджа, стал расспрашивать, у вас дети есть?
А Вришабанна Махарадж, он не хотел об этом говорить. Он хотел скрыть появление девочки. Потому что там такие опасности происходили во Врадже. И он говорит, есть, говорит, дети. Сын, говорит, и привел своего Шридама. Нарада не унимался, говорит, а девочка есть случайно? Тогда Вришабанна Махарадж сначала смутился, помолчал. А потом нельзя же святому лгать-то. Говорит, да, говорит, есть. И принес своего маленького младенца. И он увидел, это она и есть, обрадовался Нарада. И он хотел остаться с ней наедине, чтобы вознести свои молитвы, свои слова любви ей. А отец ее мешал. Ну как можно при отце сейчас показать о том, что это богиня, самая возвышенная богиня? И тогда он отцу дал большой список, чтобы тот собрал ингредиентов по дому, походил там, как можно больше, чтобы дольше его не было. Я, говорит, совершу один благоприятный ритуал для вашей маленькой девочки. Идите, говорит, соберите все, что необходимо. И отец его ушел. И когда он ушел, то Нарада, Радарани, зная о том, что Нарада просто мечтает получить ее даршан, он хочет вознести ей молитвы, она предстала в нем в своем изначальном образе Кишори, юной девочки-подростка, самой красивого женского образа Кришна. И тогда Нарада стала возносить молитвы Радарани, которые мы сейчас будем петь. Маниндра бинда бандите трилока шока харини прасанна вакра панкаже никунджа бурвати Брагендра бхану нандини Брагендра сону сангаде Радакари шасирам Трипака чакша бхаджанам Ашока бхикша валлари Bitanya mandra bhastite Prabhalabala pallava Prabharunangri kohari Varavaya suratkari Prabhuta sampadalari Tadakari shasirama Tripaka takshamajana Tadip suvarna champata Tadip tadaura vidrahi The disappear, telling again I can give darshan to Giri Raj Govardhan. And Narada becomes so happy. Vrishabhanu Maharaj, he gave to, now he celebrated this Radharani Janma Utsav. He gave to message to Nanda Baba, all Brajamandal. Now Nanda Baba, when coming, bring to Sri Krishna. Krishna is the elder, more than Srimad Radharani, 15 days. So Radharani, when she took bath, he closed eyes. She think first, want saw my beloved, then can look this material world. So when this Nanda Baba, Maria Yashoda bring to Krishna, where Radharani sleep, he close to sleep to Krishna. Then Krishna keep the hand to Radharani, you know, this body. Uh-huh. And Radharani, no, my beloved is kept. Uh-huh. Then Radharani look. When look first, he suck to Krishna. Then Vrishabhanu Maharaj so happy, nicely celebrate Radharani Janma also. Потом, когда Нарада вознес ей свои молитвы, Радарани исчезла и приняла образ опять маленькой, хорошенькой девочки-младенца. И Нарада был вне себя от счастья, он испытывал такое блаженство. И Радарани велела ему, чтобы он шел на Гирирадж Говардан, и она потом снова подарит ему свой даршан. Потом уже Вришабану Махараджу не оставалось ничего, как объявить всем о том, что у них тоже родилась девочка. И они по этому поводу решили сделать тоже большой праздник, как, так же, как праздновали день рождения Кришны.
И Вришабана Махарадж пригласил всех во Враджи, и, конечно же, второго царя Враджа, Нанда Бабу и маму Ишоду, мали с маленьким Кришной. Радарани, несмотря на то, что она была божественно красивым младенцем, золотым младенцем, она была с закрытыми глазками. И родители думали о том, что девочка слепая. И когда пришла мама Ишода, Нанда Баба со своим маленьким Кришной, они пошли заниматься своими делами, взрослыми делами, а маленьких положили в одну колыбельку. Кришна сразу понял о том, что с ним находится Радарани, он повернулся к ней и положил ей руку прямо на плечо. Радарани понял о том, что это Кришна, и она открыла свои глазки. Почему? Потому что Радарани не хотела никого в этом мире видеть, кроме как Кришны. Поэтому она хотела хотя бы первого видеть Кришну, и поэтому она родилась, поэтому она была с закрытыми глазами до того момента, пока не встретилась с Кришной. Олеси Радарани ки! Джай! So, celebrate very nice Radharani Utsav. So, you are tomorrow, our katha is the finishing katha. So, tomorrow you are celebrating Giriraj Govardhan Arnakut. The Arnakut Utsav is the very, very important of Srimad Bhagavat Katha. And Lord Krishna himself, he gave benediction. If only one grain somebody offered the Giriraj Govardhan, any life never shortage, any cloth and any grain. Whole life, Lakshmi is the always full this house. Итак, Махарадж говорит, мы празднуем день рождения Кришны, празднуем день рождения Радарани Катхой, а завтра будем праздновать Гирираджа Пуджо. И Махарадж говорит, поскольку программа у нас будет утренняя, он говорит, что нужно очень хорошо отпраздновать этот праздник. Это будет наша последняя программа. Что же он еще сказал? Хорошо. Подношение. So, нужно будет сделать обязательно подношение Гирираджу Говардхану. То есть можно с утра что-нибудь вместе придумать, какое-нибудь блюдо, и здесь готовить, чтобы каждый от себя что-то приготовил. Почему? Потому что Кришна говорит, тот, кто предлагает моему Гирираджу хотя бы одно зернышко, он же больше ни в чем нуждаться не будет. Поэтому Махарадж, он всегда, он по всем городам ездит и из милости устраивает Говардхана Пуджи, чтобы у преданных недостатка не было ни в чем, чтобы они всегда приезжали на картику и так далее и тому подобное. Поэтому завтра нужно всем готовить что-нибудь для Гирираджа Говардхана. Какой-нибудь дар. В крайнем случае можно что-нибудь купить и поднести. Но не знаю, где тут магазины, конечно. Гирирадж Махарадж. А куры можно по-быстрому сделать и предложить целую куру. Завтра все помогайте, участвуйте в общей готовке пищи для Гирираджа Говардхана. Камала? О, Камала диди. Тоже спряталась. Telling диди. Спасибо, Камала диди. Спасибо. See that nice program arranged for here. Telling. Ага. Махараджа очень выражает свою благодарность Камали Диди за то, что она устроила такую замечательную программу здесь. Хорошо. Я не одна. I'm not alone doing this. Next, all devotees there help, I think, you know, we are slowly try this summer, you know, this is the program, all devotees summer, first time I came, before I saw this all Didis coming Parikama, but I did not know. Who is devotee came to which place, before I don't know. Махарадж говорит, спасибо, конечно, всем, кто участвовал. И так, такая хорошая программа получилась. Я, говорит, тут в первый раз в Самаре. Хотя многие, говорит, из вас я видел уже во Вриндаване, там в Индии, но не знал, что вы из этого места. This is the first time I am came here, now understand who is the... Who is devotee came from Samara? Теперь я, говорит, буду знать, кто находится из Самары. Yeah. So, okay, tomorrow can celebrate nicely this Гирираж Арнакут Махотсав. Итак, завтра будем nicely, очень хорошо праздновать Гирираджа Пуджа. Everybody try to help this cooking. Prabhu, you are tomorrow, no? Завтра все вместе будем готовить. Everybody together pick some nice preparation. Придумать, что готовить будем, чтобы все могли поучаствовать. And some another devotee, if possible, you are bring some fruit, some sweet. Те, кто приехать могут из города,
if you want this Annakut Mahotsav making, you can discussing each other what making some good preparation, and buy this thing and bring and try to together cooking, making some nice. Maharaj говорит, нужно просто вам всем вместе подумать о том, как что вкусненького вы хотите предложить Гирираджу Говардхану, там халаву, покоры или что-то такое. Сейчас, секунду, переведу. Нужно вам подумать все вместе сообща, и, возможно, может быть, привезти какие-то ингредиенты из города, какие-то фрукты, потом здесь это делать и сделать какие-нибудь хорошие блюда. Трапеза будет, наверное, часа в два, наверное, как обычно. Да, на обед. Two o'clock lunch time, yeah. Okay, can tell make too much nice preparation. Махарадж потом будет все равно говорить, старайтесь это все приготовить за утро, чтобы потом не было времени, чтобы не во время катхи там все сидели и готовили. Он для кого будет лекцию-то давать? А во сколько тогда лекцию-то готовить? Давайте поймем время. So, everything has to be cooked before Harikatha, yes? Then yeah, before Harikatha, I will sit down. Harikatha, listen Harikatha, according to Girirajpa. Да, нужно приготовить такое, которая не испортится ничего. То есть нужно придумать такое приготовить, чтобы до Харикатхи это приготовить, и потом, чтобы все сидели здесь. Вот там Харикатха. Тен оклок Харикатха, yes, Махарадж? Да, тен оклок Харикатха. 10 часов Харикатха, то есть до 10. We need cooking before... Там 2-3 часа готовить, это вот так вот на много людей. Хоть кого можно сготовить? Нет, место это одно для приготовления. Пока это одно, вот тут вот одно и там одно. Там шашлычки. Ну, плитки. Сука, навозом не кладешь. Да нет, вот где вот мальчики живут, это одно место. А второе место, где вы готовите, там возле столовой. Там две сковородки сидят. До 10 мы должны приготовить. Нужно просто на основании вот этих всех факторов и что-то придумать. Когда... Кто-то, например, может здесь готовить блины там или оладушки или что-то, а кто-то может быть там уже жарить какое-то тогда другое блюдо. Будет обязательно. На подзавтрак нужно просто какой-нибудь простой кичри приготовить и все, на которое времени нужно много. And I said, what to cook for tomorrow for breakfast? I said, some simple kichri is enough. Yeah, simple. Only one thing can cook. One khichdi. Только на утро приготовьте только кичри и все, говорит. So much, only one thing cook, and а все остальное, time, говорит, на обед. Nice. А вот обед будет большой, шикарный просад. Yes. Халаву можно приготовить очень вкусную, там с фруктами, с ги, yeah. Там, с ми. Да, вот мы завтра едем, займемся. Ну и покоры к этому, чтобы еще и острое что-нибудь. Кто тут говорит хороший кукер, Махарадж говорит. I think everybody good cooker. Everybody house cooking. Я знаю, что вы все хорошие кукеры, вы дома же готовите у себя. And everybody try help there, everybody. И все старайтесь помогать участвовать в этом, чтобы очень быстро могли это все сделать и приступить к Харикатхе. Окей. Одних только сладких шариков можно минимум 100 наименований дать. Хороший кукер, вот он. Вот он, хороший кукер сидит. Окей. Арти кичер. Some questions. Вопросы.